Сейчас, одну секундочку. Ви знаєте, що по всьому городу Києву йде створення територіальних громад, що є защитою для каждого київляніна і забор не захистить, а захистить право права на публічну частку неподільного національного багатства, що складає ліс. Скажіть, будь ласка, як голова адміністрації дивиться на створення територіальної громади Святошинського району міста Кірського? Ви підтримуєте повністю. Значить, шановні присутні, значить, тут на території гаражів, які в проекте Киеврады идут под снос Формується Такой група проект, створення, е, значить е, проект, ініціативна група. Ну зараз іде буде олімпії. Я знав Пролісок, сакалімпії і людей. Попередили попередили про підготовку до знесення гаражів. Наскільки це правдиво чи ні? Це ви можете сказати ну, от нас ця Тільки... інформація. не сходила. адміністрація. не увідомляла о носі гаражей. Це не наша функція. Якщо таке увідомлення було. Приходіть, давайте покажіть і. То есть и будем разбираться от кого это псу. А проект 2. Что, да. Кто? А проект что а такое? Да. Там нет гаражей. Уже Значит, нет. смотрите, э, детальный план территории утверждается и голосуется Киев нашим советом. Мы, как громада здесь всех, делегируем от каждой от своей части депутата, которого мы раз там 4 или 5 лет голосуем и избираем. Депутаты потом на основании наших, да, с вами. Э, полномочий, которые мы их даем, они за нас принимают решение, как представитель громады в Киевраде. В Киевраду выносится проект любых решений, в том числе детального плана территории. Но для того, чтобы его вынести, нужно пройти ряд согласований. Громадские слухания, которые не прошли, которые были написаны за поречение. Следующие комиссии и все остальное, и все остальное. И только после этого, поэтому есть здесь депутаты, я специально пригласил Пышняка Вадим Петровича, которые вашим, вашим э, решением они либо поднимают голос, руку свою за, либо же нет. Поэтому до, этот вопрос, это вопрос Киев Рады. И мы совместно давайте с вами смотреть, если с чем-то не согласны. Вот этот вот перечень замечаний, который был, мы отправили. И я его подписал, что я против этого детального плана территории. Почему? Потому что должна быть э, нормальная и э, планированная застройка, если она ведется. Если она ведется, есть нормы на определенные э, определенная определенную площадь, количество жителей. Должны быть детские сады, должны быть школы. Это все должно быть учтено. Для дороги. этого проектанты, дороги, для этого проектанта разрабатывают этот проект. Но и когда они, его, и когда они разрабатывают, он вообще не выпадает сюда. И поэтому мы когда проектанты все эти замечания э, учтут, мы опять с вами будем это все обсуждать. Но все-таки сказали, есть три варианта дороги. Какие три варианта? Они по, по гаражам проходят или нет? А там было три варианта детального плана территории. А да, так они проходят да. по гаражам эти дороги? По гаражам. Один из вариантов, по-моему, проходил. Второй вариант все проходит мимо. Поэтому нужно все этого но, плана вы понимаете, еще нет. но вы понимаете, что в связи с децентрализацией, которую нам спускают с горы, как-то да. кажут, да. она же должна... Рождаться проекты должны быть социальный заказ в громады сначала. А вы... Депутаты приходят, спрашивают, люди добрые, Я что не депутат, вам надо? А глава администрации. Ну, глава администрации, так вот теперь вообще выконком э, по закону про столицу, 10 11 статья, выконком Киев-рады, понимаете? Но на, вам, нам надо выконком громады района, тогда у нас не будет такой района. Мы знаем, что такое громадские, громадские рады. Раду. Значит, вы слушайте, давайте все-таки да. определимся, что э, та инициативная группа, которую вошел вот этот человек, который организовал эту встречу, да. э, значит, будет... Э, прежде всего инициативная группа по по созданию территориальной громады и облику майна, когда люди увидят, кому принадлежит этот лес, потому что они не могут понять, вообще, э, а, а вы пришли, вот я я бы попытался на вашем месте сказать о том, я вам обещаю, а чем что? вы обещаете? Что именно? Слово пацана, простите, Пока или что? Что, что вы нам обещаете, что здесь не будет у вас состройки. Да, да вы сегодня здесь, голос... а вы завтра, если завтра будете где-то в Израиле или там в Америке? Чем потому вы обещаете? Документ. Документ, рассказываю. Документ, то что нужно было внимательно слушать начало встречи. Распорядоченным э, решением Киев-рады э, выделена земля для разработки проекта ⁇ Земля Устрию ⁇ Баланса утримуют, коммунальные предприятия у управления зеленых насыджений Святошинского района. Вот это есть гарантия что оно выделяется под коммунальное предприятие которое будет обслуживать. на балансе должно быть у громады когда громада будет знать что на балансе, у нас на балансе у нас не громады, будет громады но но имуществом громады управляет коммунальное предприятие Это все коммунальное предприятие будет тогда управлять когда мы его создадим а мы же знаем мы сейчас оно уже подняли да не должна быть рада она сама без без документа я, к сожалению, я не, я не взяла. Значит, вы вопроса... знаете, так уж получилось, да. что э, оргкомитет работает, э, консультации дает по, всему, по всем У -у -у. районам. Можно к вам, как вам доступно будет, прийти на встречу? Каждую среду я принимаю, Каждую среду. Мы обязательно вот, вот да. с инициативной группой, которая понимает, что не сегодня, а завтра Есть. в ТДТП, Давайте. этот гаражи сейчас носятся везде, Давайте. отбирают бизнесы. У меня бизнесы. уже больше десятка, вот. я со всеми общаюсь я хожу без охраны, я выхожу с вами очень разговариваю. Очень хорошо, очень Поэтому хорошо. Поэтому давайте общаться. Это позитивно я, по сравнению. Закончил, я когда закончил разговор, да. я сказал, что есть вот ä, представитель, где он, Владимир Юрьевич. Владимир. Да? А там сейчас, вот там, 20-30 человек самых активных, да. которые имеют свою позицию. Запишитесь, потому что вот с такой, э, к сожалению, с такой, с такой аудиторией тяжело о чем-то говорить. Когда будет от кажд... и потом каждый до вас дойдет и донесет информацию, это будет более результативно. Смотрите, Значит, мы надеемся, что Святошинский район будет один с первых, я потому что я свою. вообще в Днепровском первый. районе вы представляете приехала сюда потому что я ответповедальный громадянин у нас леса сносятся парк победа тоже там идет под снос как как вы сказали значит Спасибо мы работаем за всего Дайте доброго до работать. встречи и хорошо, а хорошо.